тебе сироп от кашля? Ты не кашляешь, нет. Да. Да что ты кашляешь? Ты не кашляешь? Да нет у тебя кашля. Давай сюда сироп. Нет у тебя кашля. Зачем тебе сироп? У тебя кашля нету. Да. Да нету, ты не кашляешь, ты не заболел. Это когда болеют люди, тогда они пьют сироп от кашля, а ты не кашляешь. Нет. Мам. Давай сюда.